Добрый день. Сегодня мы с вами посмотрим на пример использования программного продукта Machine Learning от корпорации Microsoft. Мы сделаем пример прогноза продаж для сети магазинов Walmart, основываясь на исторических данных продаж за 2010-2012 года. Мы с вами сделаем эксперимент по созданию модели, и после чего мы данную модель опубликуем как веб-сервис в интернет и сделаем прогноз. Данные для эксперимента мы возьмем с общедоступного сайта kaggle.com, на котором можно найти также различную открытую информацию о продажах различных компаний. Далее мы с вами создадим эксперимент в Microsoft Azure Machine Learning Studio. Какие данные у нас есть? 5 файлов продажи за 2010-2012 года, в которых содержится магазин, отдел, дата, сумма продаж за неделю и является день выходным днем. Также у нас есть информация расширенная про сами магазины, и также у нас есть расширенная информация по данному периоду. У нас есть температура окружающей среды, стоимость бензина, различные маркетинговые акции, которые происходили за этот период. Для того, чтобы начать эксперимент в Machine Learning Studio, нам необходимо данные эти закачать. Для этого мы идем в раздел Datasets, нажимаем кнопочку New, скачать с локального файла и выбираем файл Train. Файл закачался, после чего импортируем оставшиеся файлы. После того, как все файлы закачаны, нам необходимо создать эксперимент. Для создания нового эксперимента мы входим в модуль эксперимента, нажимаем New. Система предлагает нам различные виды уже готовых экспериментов, но мы выберем пустой. Как вы видите, шаблон эксперимента уже предложен системой. Мы назовем наш эксперимент Walmart Store Sales Forecasting и возьмем в наш эксперимент закачанные данные. Для этого мы просто перетаскиваем файлы из раздела My Datasets на наш холст. Данные можно просмотреть. Для этого нужно нажать Visualize. Посмотрим данные из файла Features. Мы видим здесь магазин, дату, температуру воздуха, стоимость бензина. Также информацию по магазинам, тип магазина и размер. Для работы с данными нам их нужно объединить в одну таблицу. Для этого из файла Features взять только необходимые нам колонки, такие как магазин, дата, температура и стоимость бензина, и объединить его с файлом по продажам, по дате и по магазину, после чего добавить информацию по самим магазинам. Как нам это сделать? Для того, чтобы выбрать только необходимые нам колонки, существует метод Select Column in Datasets. Мы соединяем вывод из файла Features с входом данного метода. И, как мы видим, система говорит, что нам необходимо выбрать значение. Мы выбираем значение. Мы выбираем колонки магазин, дата, температура и стоимость бензина.
после чего мы должны данные объединить. Для этого существует метод join. Также соединяем файл train с уже новыми данными features и объединяем их по полю магазин data из этого файла и магазин data из этого файла. После чего также воспользуемся методом join и объединим получившиеся данные с данными из магазинов по полю магазин. Сохраним наш эксперимент и запустим посмотреть на результат. В нашей объединенной таблице мы видим магазин, отдел, дату, сумму продаж за неделю, является ли это день выходным днем, температуру воздуха, стоимость топлива, тип магазина и размер. Так как мы будем прогнозировать сумму продаж, мы будем использовать регрессионные алгоритмы. И для лучшей работы регрессионных алгоритмов необходимо, чтобы тип каждой колонки являлся не цифровым, а категорией. Для этого мы используем функцию edit metadata. Возьмем в качестве источника наши данные из join и скажем системе, что такие поля, как магазин, департамент, тип и является ли это день днем выходным, сделаем их с типом категория. Запустим его. Теперь мы видим, что тип категорий, и посмотрим на то, какие же поля лучше будут давать прогноз бюджета продаж. Для этого в системе есть специальная функция Filter-Based Feature Selection, в которой мы говорим, какое значение мы хотим прогнозировать. В данном случае это сумма продаж. Запускаем наш эксперимент. И по результату мы видим, что размер магазина, тип, департамент, сам магазин, является ли это день цифровым днем, дают максимальный эффект на прогноз. Но нам нужна дата, понятно, но такие поля, как температура и стоимость топлива, дают наименьший эффект. И для того, чтобы обучать модель, нам необходимо наши данные разделить. Первая выборка будет обучающая, вторая выборка будет тренировочная. Для этого мы будем использовать функцию SplitData, в которой скажем, что 80% данных являются обучающими и 20% оставшиеся тренировочными. Значение random seed можно оставить 0, либо заполнить каким-либо значением. Тогда несколько одинаковых экспериментов с разной моделью дадут нам более угадываемый результат, потому что будут работать на одинаковых данных. Для обучения модели мы будем использовать функцию trainModel, на вход которой мы поместим наши данные с одной стороны, а с другой стороны нам необходимо будет подобрать обучающую модель.
Для этого в системе существует несколько видов регрессионных моделей. Почему регрессионные? Потому что мы хотим угадывать конкретное значение, а именно сумму продаж. Потому что если бы мы хотели угадывать значение с типом «да» или «нет», мы бы использовали классификационные модели. Попробуем использовать линейную модель. В Train Model мы должны указать, какое значение мы будем прогнозировать. Мы будем прогнозировать продажи. И для того, чтобы посмотреть на результат, мы возьмем функцию ScoreModel, на вход которой с одной стороны мы поместим нашу обученную модель, с другой стороны мы поместим наши данные, которые будут тренировочными, то есть 20% от первичных данных. И для понимания, какая точность прогноза у данной модели, мы возьмем функцию, которая называется Evaluate. И запустим данную модель. Точность данной модели составляет 65%. Это не очень много, означает, что линейная регрессия не очень подходит для данной модели прогноза. А также мы можем посмотреть прогнозное значение продаж по данной модели. Как мы видим, разница довольно существенна. Попробуем взять другую модель. Для этого удалим текущую и возьмем модель, основанная на дереве принятия решений. Decision Forest Regression. И запустим наш эксперимент. Посмотрим на результаты работы нашей модели с использованием алгоритма прогноза Decision Forest Regression. Как мы видим, вероятность прогноза уже 90%. Это очень хороший результат. В отличие от предыдущего значения в 65% по линейной модели. Но для достижения данного результата необходимо, чтобы пользователь знал температуру воздуха и стоимость топлива в будущем времени. Но мы помним, что данные значения у нас не сильно влияют на результат. Проверим, так ли это. Мы уберем входные данные. Сделаем модель более простой. Процент предсказания с 90% снизился до 89%. Итак, мы получили достаточно хорошую модель для прогноз продаж магазинов Walmart. Сохраним ее. И для публикации данной модели нажать Setup Web Services. Посмотрим на получившийся наш опубликованный эксперимент. Система создала для нас веб-сервис для импорта данных. Дальше данные будут объединяться с информацией о магазинах, после чего к ним будет применяться модель, обученная, специальная наша обученная модель для прогноза.
и непосредственно производится прогноз, и через веб-сервис вывода данные будут выдаваться пользователю. Для того, чтобы закончить процесс, необходимо внести окончательные корректировки в нашу модель. Это необходимо сделать, так как на вход все еще продолжает подаваться сумма бюджета продаж, но нам ее нужно прогнозировать, поэтому нам нужно ее исключить. Для этого мы воспользуемся функцией уже известной select counts in dataset и изменим нашу модель таким образом, что исключим из нее наши продажи. Но это еще не все. На выход данной модели у нас идут все поля, но нам необходимо, чтобы на выходе была только сумма продаж. Поэтому еще раз воспользуемся функцией select columns и настроим ее так, чтобы в нее включалась только сумма продаж. После чего на выходе получает столбец с прогнозом продаж. Сохраним нашу модель и опубликуем веб-сервис, чтобы мы смогли воспользоваться им извне системы и посмотреть на результат. Для этого нам необходимо нажать веб-сервис Deploy. Система нам предложит различные варианты тестирования нашего сервиса. Самый простой вариант – это ввести данные напрямую, либо воспользоваться Excel. Мы воспользуемся Excel. Для этого мы просто скачаем файл к нам и откроем его. Файл, который представляет нам система Microsoft Azure, представляет из себя пустой файл, но с подключенным сервисом Machine Learning и с нашим конкретным веб-сервисом по прогнозированию продаж Walmart. Для того, чтобы проверить, как система работает, мы вставим сюда исторические, а также данные на будущие периоды. Для того, чтобы спрогнозировать продажи, мы должны передать системе на вход магазин, отдел, дату и является ли этот день выходным днем. Так и сделаем. А также указать, в какую ячейку вставлять результат. И нажимаем кнопочку «Предсказать». Мы видим, что у нас появился новый столбец. И давайте в Excel просто посчитаем точность предсказания. И посмотрим точность прогноза. У нас составляет 97%. Мы убедились, что данная модель является высокоточной, и ее можно использовать для предсказания продаж на будущее. Спасибо большое за внимание.